Ученый Никола Тесла очень устал, опустился в кресло. Он много лет изучал электричество, сделал открытий большое количество. И вот он сидит, его щеки бледные, взгляд устремив на катушки медные. Бег электронов, магнитное поле, все он хотел подчинить своей воле. Но суть ускользает ученого, разум не может объять всю вселенную разом. Это мой научный довод, оголенный медный провод. Знай, что физика жестока, и почувствуй